Просто повезло, что прошла зима была практически без мороза эти страны. В этой связи какое у меня предложение? то, что мы беспомощны, понятно. То, что это объективно, понятно. То, что этим вопросом некому заниматься, тоже понятно. Просьба, в чем состоит. Можно Обязательно. У нас когда-то было радио. Ну так получилось, так получилось, что да, они там валентия, валентия, в аренде, в аренде, где там есть и прочее. Надеюсь, что это организация ну, нельзя. Они там участвуют, они занимаются, они вот, вот тут мы делаем, не так, что мы не делаем. А вы знаете, что, для вас будет. И раз. А второе, вы понимаете, что это идут, теперь будет работать, я понимаю, в силу отношений князя и его нового. Оно будет сначала делать работу в городе, а потом будет идти к нам. А потом, а может быть, потом Березовка, а может быть, еще где-то, где ему где заплатят, а потом будет у нас. То есть, если мы раньше имели свои три Т-150, если мы имели раньше КДН, то есть который он просто если мы имели ГРЭД, и мы раз в год залаживали деньги на топливо, и мы понимаем, что такой бесплатный пошел, мы спору а, скорую помощь у нас проедем, а, хлеб не завезем, то теперь такого у нас нет. Если, то Станислав, и события Станислава к этому подтверждение. Гретер а это когда пошел, а, городской, не Никто этим а, а, да. заниматься не будет. В чем просьба, чем предложение? Давайте через ну, вашу ну, власть, через комиссию по чрезвычайным ситуациям. Давайте сессию, так, через сессию. Давайте обращаться, у нас есть МЧС, это, это государственная организация. Давайте мы э, будем выяснять, где берез наши Т-150, где наш грейдер, где наш КДМ, и давайте передавать это имущество на э, чрезвычайников наших. Давайте какую-то копейку я согласен, где-то я может меня возьмем, найдем, ремонт эту копейку. Специалисты люди, механизаторы и водители которые, нашего, э, как вы имеете, есть, есть такие люди, место для хранения этой техники есть. Давайте пока летом. Наведите порядок, обратитесь к этим ребятам, которые кому отдали в аренду, как отдали в аренду, почему отдали в аренду, почему обеспечили в, аренду, почему без, без в Но если нам все равно сегодня, нам придется с, с этим, помещением, этим, с этим заводом, пусть занимаются, пусть строят, ну, это бизнес, пусть они работают. Но то, что та техника, которая нас выручала и спасала, давайте мы все вместе. с тем, чтобы... На... Но они живут там по селам. Они им это надо. Т-152, когда нужны. Они не нужны сегодня этому князю. У него там великолепная техника, у него там мощные лидера. Ну, надо как-то с этого получать. Это не нормально, не правильно. Хорошо, я, я прокомментирую ситуацию. Значит, смотрите. Есть? Аркадий Николаевич, есть? Он сейчас, сейчас как раз занимается да? То есть выехал туда, грейдер, все в порядке. Тоже имел разговор, как только услышал информацию. Я позвонил в Березовку, выяснил, что да, действительно техника всяческая После этого я позвонил заму князя Юрий Иванов. С ним договорился о том, что он пришлет грейдер. Это да, действительно грейдер, который здесь находится в городе. Мы с ним договорились о том, что с МНС мы потом проведем отдельное собрание, где мы на основании фотографий, на основании всех данных, которые у нас есть, попробуем провести это через чрезвычайную ситуацию. Это первый вариант. Второе. Что удалось обговорить и обсудить с Юрием? Мы действительно мы пришли к выводу о том, что у нас на случай вот таких вот непредвиденных ситуаций, когда у нас развивает дожди и разливают дорогу, то у нас действительно нету четкого ясного механизма, кто кому звонит, кто куда едет и как мы решаем этот вопрос. Мы договорились о том, что после этого случая мы то, что решили в оперативном режиме, мы решим это уже как системно. Сто процентов мы должны иметь технику вот здесь, которая бы позволила Ковшом, ковшом, чем угодно, разровнять любые дороги, любые намывы, любые. Это же не только Станиславки, да, вопрос. Это же может возникнуть в любой момент. В любом селе, потому что все знают состояние дорог на сегодня, в любом населенном пути. И это может быть произойти где угодно. Это действительно ситуация, которая очень плотно мы обсуждалось в воскресенье со всеми. Березовка со всеми. И мы решили, что да, на будущее у нас будет четкий ясный механизм. На сегодня мы оперативно решили этот вопрос, выехал рейдер, все нормально. Я думаю, там фотографии спасибо Аркадия аппаративно отписал. Все будет в порядке. На будущее еще раз мы с МНС, Березовка, собираемся, и на этой неделе, буквально, вот, я думаю, завтра мы соберемся и вырешим решим этот вопрос. И, и если это возможно, и, я бы хотел ну, какой-то договор да, подписан. Естественно, то, естественно, договор на оперативное реагирование между владельцами техники и здорово. Да, и это которое, которое, Возможно, даже ну, как идея просто с фермерами договориться, да, чтобы тоже они поучаствовали во всех таких вещах. По уборке дорог. Не так тяжело, я думаю, сделать навесное оборудование, ков, чтобы это можно было решить. То есть тут несколькими путями можно. Но первый путь, он должен быть один, из Это, это Березовка, они ответственны за это все. А у них договор подписан на эксплуатационный ремонт всех дорог в том числе и вот на такого рода ремонты, связанные с э, работой рейдера. В том числе, подчеркиваю, в том числе. Поэтому этот вопрос решается, и дальше будут, я думаю, уже система все будет лучше. Ну, спасибо это дело, но я э, еще раз, если позволите, еще раз вот. есть близок, она была не тем не менее она никак не ответила. Это пошел плохо. А, Это после, после звонка моего, еще раз, Юрий о том, что мы договорились. А что... Его... А, не, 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 они договорились. Там было договоренность о том, что они Березовка компенсируют деньгами использование грейдера Коваль. На основании чего? На основании вот решения МНС или еще мы еще будем разговаривать. и оперативная реакция была, и не надо говорить, что тут вообще все второго. То есть, в принципе, нормально Более-менее под контролем. Слава Богу, что есть тоже личное отношение с Ковалем. Слава Богу, что тоже есть э... Понимание, что где находится техника, этому звоните, кого просить, если что... В каких ситуациях? Смотрите, я сейчас не даю Я говорю о том, что техника, которая занимается российской дорог, должна быть в нашей собственности. Я прошу вас еще раз вернитесь к теме этих 50 50 штук, которые специально оборудованы. И это проблема, внутренняя. Это проблема кошки не Владимир Павлович, уже занялись, уже заработаем, уже процесс вот пошел. Быть деньги, который... Иначе, не мы в любой момент должны быть защищены от каких-то разных всяких ситуаций, которые возникают. И это не, я же, не первая дорога, которая размыла. Это сейчас будет и будет. У нас дороги в состоянии, это прекрасно мы все понимаем. В любой момент может где-то кто-то проехать фура, сейчас зерно возить, будет разбивать дороги. Будет в яму по, по полметра, по метру яму. Понятное дело, что сейчас это нужно быть к этому готовым, чтобы грейдер в любой момент мог проехать где угодно. Это прекрасно понятно. Ну и раз мы заговорились, мы говорили, что будем ремонтировать по куярнику и по Вестеричам. А как мне опять это все? Как это все выглядит? Я в я вас спрашиваю. Вы готовы? от того, насколько это работа профинансирования. Сейчас нужно будет звонить в службу автомобиля дорог и поинтересоваться, как у них там идут дела. Опыт быстро текущей жизни подсказывает, что тот, у кого есть ресурс в виде предприятия, завода или техники, тот в этой ситуации в первую очередь. А, сегодня как раз Резонка просто арендует там. Вот вы знаете, вы арендуете, а я тоже слышал, а вы видели, Потім по студії забезпечує два заклади. Це дитяча юнацька спортивна школа і центр дитячої та юнацької творчості. Центр юнацької творчості працює по трьох напрямках: це екологістичний напрямок, це туристично-траєзнавчий напрямок і це нарушно-технічний напрямок. Значить, По кожному з цих напрямків працює по 20 квітків. У них займаються... Відповідно, 373 чоловіка, 372 чоловіка, 372 чоловіка. В общій сложності 1117 чоловік. Значить, датує в цих гуртах 30 чоловік, 15 з них основні працівники і 17 одних 10 міськами. Часто спортивна школа датує 22 гуртки, в них займається 420 чоловік. Датує у них в секції у них є це футбол. Це волейбол і це легка атлетика. Займається 420 чоловік, яка працює 12 вчителів, із яких 6 основних і 7 є сумісниками. Значить, В обшій служності позавітлою у нас зайнято 1530, 1537 учнів, що складає від, общої, від загальної кількості дітей. Сім'я близько 70%, 69,7%, що в середньому по області десь приблизно 67-68%. Тобто ми в середній показник області вкладемося, але є такі. Ми не так підписано під сусідів, так? Є такі райони, які виділяють, де фактично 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 освіти охоплено десь близько 100%. Значить, що освіта постійні досягнення, значить пішоходний туризм. Спортивне орієнтування Бочманівська школа, гурток Іванюка Василя Павловича вже близько 7 років займає перші міста в області. Людий пожежник, четверте місце зайняли в обласному соревнуванні. Космічні фантазії зайняли перше місце в області. Значить, дівчатка Бур'янської школи вийшли у фінал в області по футболу. 2003-2004 рік хлопчики займали п'яте место в області з футболу, ну такі показники нашої козачки. Провели на високому рівні таку спортивну, патріотичну гру, як Жура сокіл Виїхали в область, тож, коли 26 команд. зайняла наша команда, 15 место, але це був перший пробний Пробує вистав, я думаю, що на сьогоднішній рік це буде покращено. Значить, які є проблеми. Проблеми, ну, перше за все, це те, що фінансування для того, щоб нам вийти, нам фактично на будь-які треба впросити у спонсорів кошти, як і тим людям, які йдуть на зустрічі, які допомагають вийти будь-якої команди, на будь-яке змагання. Спасибо. Спасибо. через либо через дизайн-работник. Я не знаю, как. Но есть Здесь окрашено, что да, что будет камера, отсюда будет камера. И представляться, потому что не все Петрова знают в интернете, не сперва и не <связать> <здесь. связать> Значит, завтра сессия городского совета. Татьяна Степановна была у нас тут, э, ну, практически пригласила всех. Я сейчас заношу такое поведомление э, и вас всех приглашаю. Я что-то не слышу. <связать> Может, она в душе. Смотри, э -э, Через полтора года, большинство из старосты будут управлять и Котовском, и районом, и канализацией, и эмброзией, и базарами, и всем. Чуть-чуть давайте изучайте кухню городскую. Можете сразу все, но пора, пора, пора. Потому что городская а сельская А и сельскую, и городскую придется. Бюджет будет общий, ребят, не спящий. Да что, а дал А, а деньги? хорошо, а, Так, хорошо, <dois> которые не охраняются уже больше полгода. Это судовое гидкое ребята, это очень опасно. Там архивы, там периодически мы ходим туда. Это смертельная опасность. Вы за тренинг впалит вместе с архивой, могут поехать люди. Эти суды обслуживают и ваши, и тоже. Так что у меня просьба как-то отреагирует. Спасибо. Хотел пару слов сказать про год фест, который произошел. Друзья, послушайте, пожалуйста. Да, недавно. Я в целом просто восхищение от того, как там действительно образовалась команда, команда, которая состоит из главы рады, -ради, депутатов, ну, в первую очередь главы Рады -ради, администрации, голов советов и фермеров. Им удалось просто шикарно организовать такой грандиознейший праздник, куда приехали с Киева, с Молдовы, с Польши, э, ну, с Одессы, понятное дело, со всех вокруг, понятное дело. Это есть куда, к чему нам учиться. И вот единственное, что я понял, что все, если мы работаем в одной команде, если есть одна цель, то совершенно нету никаких задач или проблем, которые нельзя решить. Просто шикарно, просто молодцы, просто вот есть к чему стремиться. Ну самое главное, еще раз подчеркну, это просто реплика, самое главное это команда. Вот когда команда есть, и когда все живут одной целью, вся власть, все, все финансовые ресурсы и все, то, тогда что-то получается. Дорогие еще объявление. Я прощаюсь к всем присутствующему с объявлением. 24 пятница в 9.30 в этом помещении состоится плен Совета Организации Регионального Потовского района. Я прошу председателя Сельского Совета передать своим председателем первичных организаций, но Илья Антонович лично приглашаю присутствовать и всех остальных председателей за владелами администрации руководства района приглашаем на 24 30 в этом зале. Вот. Но на, в отношении завтрашнего дня, я думаю, Валерия Михайловна скажет. Спасибо.